Начинается подготовка. Уже не, она уже почти закончена. Осталось только собрать все вещи в баул. Вот эти все вещички. Закрепить на мотоцикл. И все. И этой ночью мы едем в сторону моря. На юга. 11 часов вечера или ночи. Все загружено, закреплено. Одна сумочка, вторая маленькая сумочка. Все, пора ехать, отдыхать, спать. И с утра в 3 просыпаемся, в 4, надеюсь, уже все, уже будем на линии. Как будто и не уходил. Время без 10:04. Ирочка. Луна. Наверное, ее не видно, но в общем все, мы 5 минут на прогрев и выезжаем. Решили с Ириной выпить кофейку. Мотик заправлен. Стоит вон там где-то на улице. Забыл одеть свои цвета. Сделаю себе харакири по приезду на море. Время 4:26. Мы курим по сигареточке. И катим дальше. 1/3 пути уже проехана. Глаза уставшие. Залипаем после чебуречной. Едем дальше. Хорошо бродить по свету с карамелькой за щекою, а еще одну для друга взять с собою про запас. Потому что всех нужнее и дороже, всех доверчивее и строже в этом мире доброта. В этом мире доброта. Проехали 700 километров. Обалдели немножко. Жара уже пошла. Уже такой жаркий климат. Небольшая усталость. Юрка еще передвигается. На фоне мусорки. Ну пойдем. Это у нас Каменск-Шахтинск. Гостиница Байк Отель. Ага. Здесь такие вот каждые мелочи такие прикольные, блин. Здесь болтики они впаяли.
О. Смотри аккуратно, если не поскользнись. Такие ништячки. Краснодар уже близко. Ну что, Ир, что скажешь? Бррр. Теперь ты понимаешь, почему многие боятся дальнобоя? Сукарева балка позади. Кто не знает, я не устану повторять. Если у вас с законом проблемы, наркотики, оружие, там что-нибудь такое, может быть, вы в розыске, лучше сюда не суваться. Вот Дэн сунулся, выебали в жопу. Короче говоря, мы замерзли, как суслики, мокрые. Лично я мокрый. Вот эти боты насквозь мокрые. И ноги у Иры тоже холодные. Либо в гостинице будем спать, надо сейчас будет пускать гостишку. Либо будем ставить палатку и греться в палатке. Пригласила в ресторан. Хоть посидим, поедим нормально. Вот такой вот ресторанчик. Как он называется? Golden Palace? Оазис? Ну ладно, приятного аппетита. Что у тебя там? Уха у нас сегодня, жаркое, ну и там рыба с картошкой. Короче говоря, поели сыры в ресторане. И в общем не смогли дальше ехать. Животы слишком большие. Сняли номер в гостинице, 3,5 рубля. Вот такой вот номер. Раз, два, три посадочных места. Тепленько. Туалет. Душ. Как-то вот так вот. Слушай, а здесь нет брызгалки от какашек. Ну, брызгалки нету. Кто-нибудь посрет и потом будет вонять. О, телевизор. Так, ну а вот и наш завтрак с сырочкой. Опять в том же ресторане. Ир, что ты вообще уже вожусь тебя по ресторанам, а? Да. Будешь отрабатывать потом на пляже. По сути есть. Так, яиченко, это у нас сок какой? Какой? Красная смородина, по-моему. Нет? Ну ладно, это брепиха. Все, приятного аппетита. Гостиница. Как? Оазис. Вещи все собраны, все закреплено. Боты так сырые остались, нифига не высохли. Будут сохнуть здесь. Вид сзади. Ну что, погода отличная. Там луна. Вот она. Солнце там. Катим. Краснодар почти. Меня ебанула оса в шею. Ирка вытащила мне жало. Едем дальше.
гулять. Наша палаточка. Мы обустроили вчера. Пойдем прогуляемся по пляжу. Зонги 50 рублей. Толчок там 50 рублей. Вон там наверху. Я вон там. Не видно сразу. Докладываю обстановку. Только что мы с Ирой прошли нудистский пляж. Такие большие члены. Хорошо. А что я делала? Чтобы не ослепнуть. Самое прикольное видео из всех видосов. Я, в общем, сру здесь, а Ирка... На мотоцикле приехал. Сейчас из лифта выйду. Из лифта выйду. Алло, слышно? Так, и еще каша прибавилась. Придется еще и кашку похлебать. Офигенно. Сань, как так получилось-то? А я вообще не знаю. Ой, бля, жвачка упала. Че, как так получилось-то, Ир? Да нормально. Охуенно. Точка проката сабов. Намазали меня сейчас кремом от загара. Поедем сейчас кататься на моторной лодке. Вань, смотри, нога серф. Охуенно. Смотри, как докладываю. Так, ну что ж, вот у нас то, что на столе. Я Юрочка опять пригласил в ресторан. Вернее, на этот раз Саня Жарков нас пригласил в ресторан. Это чего? Водка? Ром. Тут ром, он нормальный. Ну что ж. Джин, виски, такой, Нет, ну понятно. так более-менее еще. Стаканы теплые, правда, сейчас нагреется, давай быстрее. Ну что, давайте. Погнали наши городские. А теперь мы пьем за Надечку. Надечка, за тебя. Дим, спасибо. Вот бензином что-то пахнет. Да, это потому что сзади канистра с бензином стоит. Не взорвемся, все нормально. Для лодки что ли? А? Для лодки? Да нет, там для машины. Запасной типа? Организатор. Понятно. Бля, по пляжу пешком ходили туда.
Че? Все уже подумал. А что ходят? Такой не захватит. Сегодня, Ирочка, у нас на завтрак будут омары. Маленький. Ну, смотри, он не такой же маленький. Смотри, он в экран моего телефона не вмещается даже. О, Здоровый омар. да ты чё? Я думаю, что мы с тобой вдвоем им наедимся. М, Ну да. Ну, смотри, он там с рыбами. больше, чем, ну, не знаю, там 30 на 30 или 40 на 40 он. Ну, что-то не всплывает пока. Не вижу его. Вот он. Вот он. Смотри, смотри, смотри. Ух ты! Смотри. Он рядом здесь. Какой красавец. Веди нас до палатки, где она там? А то мы не найдем дорогу до дома. Дельфин, выручай.
Блин, офигенно. Сегодня прям совсем рядом. Вот это у нас денек. Начался. Вы видели? Но он еще не заканчивался, Ир. Начался, брат. Ага. Дальше.